Давай. А Ваня где? Ваня! Ванька! Ваня! Ваня! А? Нет, им туда в круг надо. Вообще нам не нужны вообще никакие Вани. Внимание! А ты чуть-чуть еще дадим. Виталик, помогайте. Идите, помогайте. Мы хотели в крепость попасть. Идем посмотрим. Давай. Ну, помогай. Ну, быстро. Кто проигрывает, на тем помогай. Стоп. А можно вообще всем встать? Ну что, давайте встанем. Так, мужчина не Андрей. Кто у нас там? Ну, вот, представитель. У вас такое. Складывали? Один мальчишка. Идите сюда. Так, встали в круг все. Встали в круг. Что уезжаем-то? Посмотрите сейчас, как костер дали. Интересно. Пусть Серафим оставайся. Серафим хочет. Серафим оставайся и потом... Да нет, я его не пущу. Да. Нет, с тобой я еще пустил, ты взрослый мальчик. Ну ладно. Все равно здесь неинтересно, здесь взрослые. Хоть раз я могу зажечь костер? Павлов. Могу? Я, может, не мурал, и налево, а где вы? Где Ольга? Разрыв-то где? Готовы? Да. Я готов. Как быстро пошел. Почему противогаза не выжил? 3-4! Готов разведчик делу честному, трудный путь лежит перед тобой. Я же смело в очень неизвестному, бодрый телом, мыслью и душой. Будь готов, будь готов, будь готов, будь готов, разведчик, будь готов. Много горя и мучения, наступила страдная пора. Не будь святого назначения, стой на страже правды и добра. Будь готов, будь готов, будь готов, будь готов,
Будь готов, разведчик, будь готов. Позор, кто в низкой безучастности равнодушно слышит брата стон. Не страшись работы и опасности, твердо верь, что с Богом ты силен. Будь готов, будь готов, будь готов, будь готов, будь готов, разведчик, будь готов. Помогай больному и несчастному, к погибающим спеши на зов. Ко всему большому и прекрасному будь готов, разведчик, будь готов, будь готов, будь готов, будь готов, будь готов. За Россию будь всегда готов, всегда готов. Ой, я впереди. Что, дорогие друзья, мы споем в Павловском парке. Ребята в разведку пошли, костер разожгли они яркий, разведчиков русской земли. Костер разожгли они яркий, разведчиков русской земли. И против борьбы решений он юный создан нам. Вернулся советских гонений, разведчика дух не сломал. Вернулся советских гонений, разведчика дух не сломал. Костер погасили страдания, дерево расстреляны кровь. Но русский разведчик в знании повсюду зажег его вновь. Но русский разведчик в знании повсюду зажег его вновь. Ив, отойди от него. Вот здесь лучше. Ходили в чужбину, открыв Россию зажег. И годы прошли, мы вернулись, костры по России зажгли. Знамена опять развернулись, разведчиков русской земли. Знамена опять развернулись, разведчиков русской земли. Я сегодня читала, просматривала приказы Олега Ивановича Пантюхова, такой сборничек из 40-х годов до 73-го, потому что в 73-м году Олег Иванович Пантюхов он умер и похоронен в Минске во Франции. И среди его приказа нашла, он когда писал приказ, он не просто там приказывает там то, а еще как-то разговаривал. Задают вопрос, как это так? Вот, наверное, для вас тоже так было бы интересно, да, для истории, по истории разведчества. Дружина вроде бы там в царском селе, а почему-то все говорят про какой-то там папа. Вспоминает, пишет о том, что когда-то вот они жили на окраине царского села, да, город, вот, на окраине царского села, и начинался парк. И постепенно, как бы вот эти два парка в Павловске и в царском селе, они соединялись. И ребята, когда уходили в поход, вот, они старались как можно дальше забраться в глушь от этого города, от царского села, от цивилизации, и поэтому как бы они двигались в сторону Павловска. Вот, и, соответственно, в Павловском парке, как в лесу, и вот был такой разошел, собрались ребята первые, да, был разошел такой костер, и днем основания 30 апреля, именно Павловский парк.
Да, я вспоминаю прекрасно, как это было в 909 году. Помню, Олег Иванович, он нас собрал, тогда, в общем, еще совсем молоденьких ребят. Вот. И... Ты самый молодой. Да, мы еще не знали, что будем заниматься, в общем-то, скаутизмом, потому что еще книжка была не опубликована, она была опубликована летом, но он уже был знаком с системой Баден-Пауля. И, в общем-то, так сказать, мы любовались потешными мальчишками, нам нравилось, тут они были ничего так, ну, с ружьями, немножко бойкие, и, в общем-то, как бы больше на природу любили, вот, так сказать, да, в общем-то, ну и как он нам рассказал, и всем очень понравилось. И потом в 2012 году был лагерь, мы были в Лахте в 2012 году, а буквально в 3 километрах в Ольгино стояли девочки. Только в 23-м разряде написано, что вот в 2015 году девочки возникли только в Киеве. На самом деле в 2012 году в Ольгино уже провели девочки, они называли скаутами. Часто бегал туда. Да. Как-то разведчиком тоже тогда долго сохранитесь. Хорошо, надолго. Героинчика просто Так я так поняла, что ты про нас что-то вспомнишь. Живем в Царском селе, дружина Павлов. Приходит. Когда мы выделились из дружины Санкт-Петербург, ну нам сказали, ребят, хватит уже, не маленькие, создавайте свою дружину. Ну и мы-то с ребятами собрались, посовещались и, конечно, сделали дружину. Все мы были из Царского села, в принципе, из города Пушкина. А назвать-то дружину как надо? Но все говорят, начальство говорит, символ, надо Павловск, потому что в Павловском парке. Отечество очень, потому что отечество нам царское село. Но все-таки здесь Павловск победил. И вот когда мы приходим к администрации города Пушкина, помогите, пожалуйста, наша дружина, Павлов встает на ноги. Нам говорят, ребята, вы прекрасные ребята, послушали нас. Мы там спели, станцевали. Ну, говорит, вот мы вам пишем письмо мэру города Павловска. У вас дружина Павловск, идите туда. Понимаете? И вот так нас динамили примерно 2 года. А мэр Павлов вас тоже стал. Теперь я так понимаю, что вы и там, да? И между Пушкиным и Павловском, там где ровно серединочка была дача Малиновского, там был штаб 1-го стрелкового полка Его Величества, где находился штаб первых юных разведчиков, как раз ровно между. Когда в 93-м году Пантюхов, тоже самый человек, даже. И вот мы с ребятами остановились. У нас, я не помню, что мы делали, вдруг Олег Олегович говорит, тихо, вот стойте. Мы все, так сказать, я замер, там кто еще с нами был. Вот вы, говорит, не заметили? Я уже даже испугался, что такое. А вот там вот, где-то так немножко Олега Ивановича, вы не видели, вот так промелькнул контур? То есть он хотел нам сказать, и Олег Иванович вот перед смертью говорил, что я всегда буду с вами. И вот Олег Олегович говорит, что дух Олега Ивановича всегда летает там, где собираются разведчики, где делаются добрые дела. Будем всегда, ребята, вспоминать нашего уважаемого ОИП. И у нас есть музей в Царском селе, что можно приехать со своим отрядом, со звеном, провести там сбор, провести там прием в разведчики, в Волчата. Город Пушкин, у Леонтьевской 28, музей истории города, и там же наш первый скаутский музей. Вы что хотите тут прямо, тут народ уже стремится уехать на место слета завтра? Так и никто не держит, мы закончили, все. Вот, так что кому нравится, Общую может, песню тут споем под конец, да? Несколько слов скажет, наверное, Сорока. Нет, ну давайте подводим черту. я бы хотела, чтобы вы поиграли, вы побегали. Давай, ты просто пошла. Тут такой канат организовали. Надо прям Просто кто едет сейчас еще в ДК Ильича, надо ехать. А кто не едет, тогда... Наше знамя, слышишь, а вот кто слышит, пусть знает, что чисто, будь готов.
Так, значит, наши праздничные мероприятия плавно перетекают в Комарова. Значит, встреча во сколько там? 9 утра! Я Так, дружина Павлов, сюда подошли. Так, Юра, иди сюда. Давайте здесь. Вот сюда, к Тане, к Тане. Так, дружина Павловс, ко мне. Так, Валя. Значит, сейчас мы бодрым шагом